Часть вторая. На удивление все быстро открутилось, даже съемник не пригодился. Снял вот опорную ступицу вместе с цапфой. Граната снялась, старая тоже довольно легко. Сейчас буду устанавливать новую. Даже съемник вот этот вот не пригодился. Просто у меня такое впервые. Менял я все уже подшипники 4. И всегда были проблемы. Сейчас как бы все нормально. Все, начинаю сборку.